Всем привет, дорогие друзья! И сегодня обзор на китайскую зажигалку Zippo. Zippo выглядит вот так. Только это, видите, там написано Кантай, хрен его знает. Вот, Lamborghini на ней нарисована. Так вот, она пошарпанная, она, по-моему, 2002 года. Видите, крышка съехала. Вот. Sports Car, спортивная машинка. Ладно, сейчас я вам представлю и покажу, как она горит. Вот она, в принципе, что тут. Особенно ничего нету, просто она там уже немного закоптилась. Сейчас фокусируется. Там закоптилось все. Какой маленький фитилек. Ну, фокусируйся. Вот, сфокусировалась. Вот там закопченное уже, все старенькое. Вот. Кстати, ветрозащита у нее такая же. Смотрите, как можно еще закрыть. Крышечка нагревается. Вот. Гребаный Warface запустил. Ай, горячо. Вот эта вот штучка, она горячая. Сейчас стало, ну видите, там шоркается что-то. Сейчас попробую пальцем провести. Нет, палец чистый. Чистый палец. Ну, и сейчас давайте ее еще чуть-чуть заправим, и все. Так вот, значит, переворачиваем нашу зажигалочку вниз. Вот эту вот хрень убираем. И вот этой вот пипкой, ну, вот этой вот крышечкой открываем пипку. Вот, покажу. Так вот, сейчас будем доливать. Вот видите, войлок уже мокрый весь. Все, не надо больше наливать. Войлок мокрый. Ну вот и все, заправил. Все как надо. Ну, что еще можно рассказать? Тут фирма какая-то странная. Хинтай. И она производится... Ладно, она не фокусируется, но тут сейчас... С 1989 года. Но вот эти вот циферки 02А, хрен пойми, что значит. Так что... Ну, горит жига нормально. Вот сейчас заправил. Блин, неудобно. Вот. Такая вот даже галочка. Ладно, всем удачи, всем пока.